Так, ранку, доброе утро, футбол. У кого оно доброе, ну, сейчас живы уже доброе. Меда выпью вот, за ваше здоровье. Так, Жирону. Жирона играла. <coughs> ну, наши там не взлетали. Мягко говоря, Хитафы, я же говорю, эта команда такая, с яйцами. Что там нашому Ванату? 4,1, Ну, бегал, 4.20 гонков. Старались, цифры неплохие. Это я по Google оцінки смотрю. Ну так, в общем. Боролись, боролись. В самом конце отскочили. Терштегену забили он не виноват. виновата Ринкона зона, правий фланг. Но Терштеген два раза потянул. Видно, что у вас вратаря вообще не, не подлежит обсуждению. В конце на 95-й минуте вообще <coughs> гухая потянул. На классе сыграл. Сложился правильно. Так, Хофенхайм вчера играл. Вчера играл Хофенхайм, но не в одни ворота дернули Вердер. В конце Прас забил первого тайма, и во втором Гриша Прюмель. И Хофенхайм на уверенном третьем месте. Вот так вот он. Вот так вот вам. Вчера играла Кома. Так, сейчас, ФК Кома. ФК Кома. Кома. Они дернули в 1-8 финала Кубка Италии ферендину Долго была игра равная по одному. А потом Никопас забил с а Потом Кома в оборонку, и пенсионер Альвара Марата в самом конце уже забил пустые ворота. Что там по Кубку Италии? Ну, вот это матч какой-то был, он такой, сам по себе. Сегодня будет Лига Чемпионов. Так, ну, сегодня, получается, матчи, как бы, наверное, окончательные, потому что они все в 10 часов... Вас поздравляю. То есть многим командам уже не надо рыгать. Так, буду комментировать. Атлетик Бильбао, Спортинг Лиссабон. Сейчас смотрим табличку. Атлетик Бильбао, 23 место им надо биться. А Спортинг... Лиссабон, одежь спортинг, господи. Атлетик Бильбао, спортинг, Лиссабон. а Они десятые, там, десятые, ну, три очка и там все меняется. То есть, две команды будут убиваться. Ближе ничья, ближе ничья. Ливерпуль, Карабах. Ну, Ливерпуль сгонит злость на Карабахе 4-0. При всем уважении к Карабаху. Карабах там вроде ж... А ну что там у нас с Карабахом? Ливерпуль вверху, четвертое место, а Карабах они молодцы, 10-10 очей. Ну, в принципе, если они проиграют, а Копенгаг или Наполе выиграют, то Карабах свалится э, вниз. А потом будет зависеть от игры Олимпиакоса, от и ПСВ. В общем, Карабах будет упираться однозначно, но Ливер выиграет. Барселона, Копенгаген. Ну, Барселона выиграет 2-0. Они под нас детям, а мы им, им все равно сколько играть. Я играл пять раз в день, когда ребенком был. И между сараями, между гаражами, и в пролете э, с хвозном дома. И дома бил поворотом. В кровать диван. Поэтому у меня был шикарный пас с двух ног. Монако, даже близкий друг Легены Литовченко, лидер Днепра 75, был такой Женя Анипко, сосед. Он говорил, о, малой, у тебя удар с подъема не хуже, чем у Гена. А так, так как бьет Литовченко, бил с подъемом, больше никто не бьет в мире. Даже Вальверде хуже бьет. Монако, Ювентус. Вот эта сила воли была у Литовченко. Да? Каждый день с Днепродзержинска ездил на тренировки в США к Ветрогонову в Лапшину. Монако, Ювентус. Так, что там у нас с Монако? Дело оно то Монако? 21 первое место, а Ювентус 15. Ну тут будет битва ближе ничья. Хотя Ивенту сейчас такую форму набрал, могут и дернуть. Монако в яме. Но они на Лигу с Чемпионов собираются. Аякс Олимпиакос. Аякс ожил, заиграл. В принципе, Аяксу по силам дернуть 2-1 Олимпиакос. ПСЖ Ньюкасл Юнайтед. О! Ну, ПСЖ там уже все решили. Сейчас у меня тут заставки. Где нам на, на то наше ПСЖ, господи? ПСЖ 6, а Ньюкасл Юнайтед, Ньюкасл, господи, где он тут Ньюкасл? Тут табличка важна, поэтому я не так быстро тараторю. А Ньюкасл 7. Им по большому счету ничего не надо, то есть будут играть на престиж. Если Ньюкасл сильно упрется, то будет ничейка. Боруссия Интер. Ну, по-моему, Интер и Борусия там уже все решили. Так, где там наша Боруссия 16 могут, ну, я думаю, останутся. И Интер соседи. Ну, ближе ничья. Ну, понятно, будет рубиться за престиж. Но особо умирать не надо. наполи Челси. Ну, и Наполе в яме. Челси на подъеме. Челси, где там Челси? Челси восьмой. Наполе в жопе. Я думаю, Челси выиграет. <coughs> Хотя Наполе будет умирать. На поле. Антрахт от Энхэм. Вот Энхем сейчас хорош. Антрахт, он то хорош, то не хорош. От Антрахта можно ожидать все что угодно. Так. Айнтрахт. Айнтрахт 33 место. Почти как Кайрат. Но я думаю, будет ничья. Атлетика Мадрид Будеглимт. Так, где там мой Будеглимт? Атлетика Мадрид высоко. 12. Но Ну там, когда билет стоит 500 евро, надо в каждом матче играть на нормальную трибуну. А Буде -Глимт может теоретически заскочить. Будет битва. Не случайно ничьи. Буде -Глимт просто умирать будет. Байер Вильяреал. Байер Вильяреал. Байер тоже такой, как и Вильяреал. Ближе ничья. Арсенал Кайрат. Ну тут 5-0 Арсенал. Я думаю, второй состав выступят. Выпустят. Чтоб они порвали. Ну, не второй состав, как нам мечтать об этом только. Пафославия. Кстати, читал, что у Мэти Кэша дедушка был со Станислава, с Украины. То могли бы его натурализировать к нам. Лучший правый райтбэк или латераль АПЛ. Пафославия. Ну, тут будет битва ближе ничья. Славия тоже не, не простые мальчики. А пафос и так выше крыши прыгнул. Где там тот наш пафос? Пафос. Ну, пафос это открытие. 6 очей, 30 место. Они так молодцы. Манчестер Сити Галата Сарай будет битва. Манчестер Сити, в принципе, где они там, эти Манчестер Сити? 11 они все решили. Но они, если выпустят основу Гвардьева, то, а там сейчас Семеньо, вот эти все ширки, то они разорвут Галата Сарай. 3-0. И Хован еще. Брюге, Марсель. Ну, Марсель сейчас хорош. Брюге дома бьется, ближе ничья. Бенфика, Реал Мадрид. Радует, что это тренер бывший Шахтера, все-таки была школа по подписанию нормальных менеджеров. Бенфика, Реал Мадрид. О, буду их смотреть. Там Толя наш и э, Горе Судаков. Но это вызов для Мауриня, только день рождения от праздного. Но буду молиться за нищую, буду молиться. Муж Реал ожил и побежали. Видно, сливали Алонсу. Алонсо должен в Ливерпуль прийти. сен жуас от Таланта. Будет битва, ближе ничья. сен жуас дома бьется. Что там, где наш любимый сен жуас сен жуас А у них не так еще все плохо. 6 очей, 2 победы было. Начинание неплохо. Потом скатились. Но Аланта Таланта в хорошей форме. ПСВ Бавария, ПСВ Бавария. Да будет битва. Там Баварии, в принципе, ничего не надо. Они вверху. А ну где Бавария? Бавария вторая. Ну тут понятно. Вы же видите, они с этими <coughs> слили игру. С Аусбургом. А ПСВ 22 место и рядом. То есть будет битва. <coughs> не исключая победу ПСВ. Ну, ничья, наверное, ближе будет. Так. Значит, мы смотрим все матч Бавария, ой, не Бавария, <coughs> Бенфика, Реал Мадрид. Посмотрим на Судакова, когда под него два опорника. Че, Мини выйдет и вот этот второй, черненький. Кар... Не, я забыл, не хотел сказать Карамбе. <coughs> Ну а так, в принципе, все. Всем хорошего дня. Сейчас сожму и загружу.